Вот, мои друзья, в гостеприимный дом будни отшельника. Мир – это мой дом. Благодарю за это. Вот так вот заходим, попадаем в большой холл. Уютный, вот такой вот с лестницей. Там кухня-столовая, сейчас покажу. Вот так вот. Заходим в зал. Камин. Камин, да? Такой французский мезон де фами. Здесь уголочек, диван, джунгли. Вот такой вишневый стол с красивым видом в лес для праздников, для обедов, для завтраков, для всего. Лаунж, такая зона, диваны. Там вот. Здесь второй свет. Вот просторно, воздух. Очень здесь уютно. Но мне вот очень нравится вот с таким видом в лес. Вот. Такая лавовая зона, диваны, камина. Вот такая столовая. Кухня. Большой здесь стол. Вот такой обзор короткий. Там кладовка. Все есть. Вот. Мои друзья. И вот здесь вот кормушка. И вот они, птички наши, синички, приходят белочки. Вот благодаря